Добрый день, уважаемые гости, зрители, те, которые сегодня смотрят открытие нашей замечательной выставки. Этот год был объявлен год культурного наследия народов России. И в рамках этого года, в течение целого года, мы будем проводить очень интересные мероприятия. Мы открываем свой год «Золотая свирель в устах народа». И разрешите мне поблагодарить в первую очередь Венеру Ханум Курмаеву за этот проект оформления нашего прекрасного читального зала. На мой взгляд, очень удачный проект, который мы, наверное, очень долго ждали и очень хотели, когда Венера Ханум нам оформит наш зал именно вот так, как, наверное, должно быть, для того, чтобы показать все богатство нашего народа. Венера Ханум, можно вас пригласить сюда к нам? И разрешите в благодарность поблагодарить вас и преподнести вот такую вот благодарность президенту региональной общественной организации Севастопольский фонд возрождения крымско-татарской культуры имени профессора Сабры Изидинова Курмаевой Венере Равильевне. Это вот такая благодарность, память о сегодняшнем открытии. Ну и вот такой замечательный альбом художника Мамута Чурлу. Память о сегодняшней вот такой встрече. Это вам. Это будет очень нам полезно. Чох Сава, у нас наши студенты изучают современное искусство, и такой вот иллюстративный альбом, это прям вот самый-самый топ. Спасибо. Я надеюсь на наше долгое плодотворное сотрудничество. Всегда будем рады вам и рады всем вот новым проектам, которые вы будете воплощать в стенах нашей библиотеки. С удовольствием. И я слово передаю Лилии Ханум для дальнейшего продолжения, открытия нашего мероприятия. Да. Сегодня я хочу поблагодарить. Сегодня у нас в нашем маленьком уютном зале присутствуют, не могу не сказать, это известные наши корифеи, те люди, которые несут нам, нашему подрастающему поколению, даже нашего поколения, потому что мы тоже очень мало знаем и учимся, и восхищаемся. Халиде Ханум Чакова. Сегодня у нас прекрасное мероприятие. В дальнейшем уже смотрите, не покидайте нас. В эфирах будут у нас известные люди, будет реализован проект. Не буду раскрывать все тайны, все еще впереди. Гирей, известный краевед, я скажу даже, с большой буквы, который знаток, и культуры, истории, и вообще всего, что касается крымско-татарского народа, и не только Гирей Байыр. Все еще впереди, а вот Сизлерге, Халиде Ханум, чоктан чок сагну, потому что нашли время, пришли в такой вот, действительно, сейчас мы понимаем такие рамки, но вы посчитали нужным, действительно нужным посетить наше мероприятие, присоединиться и реализовать тот проект, о котором сказала Венера Ханум, вместе с Венерой Ханум. Венера Ханум, вам, отдельное вам спасибо, потому что эти люди на протяжении 2-3 дней и на телефонном режиме постарались вот донести, и весь год вот это вот будет работать для вас, уважаемые наши поклонники, уважаемые наши читатели, уважаемые наши люди. Мы, наверное, расскажем про нашу экспозицию, немножечко, несколько слов о нашей школе, о наших учениках. Действительно, это большая ответственность, и мы осознаем эту тяжесть на своих плечах. И большое спасибо за доверие, что наша школа и наши мастера представлены в такой замечательной библиотеке, горячо любимой нами. И мы очень ценим ваш труд, просветительский труд и продолжателей Исмаила Бея Гаспринского. По сути дела, наша школа традиционных крымско-татарских ремесел ступеней при фонде Изидинова, существует уже больше 10 лет и, по сути дела, тоже занимается просветительской деятельностью. Наши уроки не только учим ремеслу и
навыкам, основам художественного образования, но еще и мы учим любить крымско-татарскую культуру и искусство. Ни для кого не секрет, что нашими учениками являются люди разных национальностей. И вот такая концепция нашей школы, что мы открыты для всех, она как раз хорошо очень работает. Люди несут нашу культуру, несут ее в массы, несут в свои школы, несут в свои семьи, и это очень здорово. И поэтому то, что мы сегодня с библиотекой открываем выставку такого же характера, да, библиотека же ведь тоже такую же функцию несет, это вот как раз очень совпадает с нашими целями и задачами. Здесь представлены работы учебные. Мы вообще всегда, когда работаем и представляем нашу школу, мы показываем учебные работы. И нам никогда не стыдно за них, потому что выпускные учебные работы всегда на очень высоком уровне. Представлены работы как практического плана, то есть это вышивка, и теоретического плана. Наши мастера изучают основу орнамента, стилистику орнамента, его особенности региональные, поэтому мы представили и эти работы здесь тоже. И для того, чтобы немножечко показать уровень, да, наших мастеров, в экспозиции также представлены работы педагога, души нашей школы, народного мастера Халиды Хамдучаковой. Я вам даю слово, пожалуйста, о своих учениках немножко нам тоже расскажите. О своих учениках я могу говорить очень много и даже надоедать иногда. Я всех нас поздравляю с открытием этого мероприятия. Это праздник, пусть он небольшой, но все равно праздник. И Рахану меня так и сегодня привезла. Поехали, сегодня будет праздник. Я очень рада, что эта выставка состоялась. И с удовольствием принимаю ваше приглашение участвовать в ваших проектах в течение всего года. Вот. И очень приятно всегда видеть на разных мероприятиях работы своих выпускников. Мы ими гордимся очень, потому что действительно, вот, например, она сказала, они хорошего уровня, и нам никогда не стыдно их представлять. Здесь представлены как и традиционные изделия, так и современные. Ну, всем известны наши традиционные мужские пояса учкуры. Вот они тут представлены в традиционной технике татары-шлеми. Это двусторонняя вышивка. И такое мое, скажем, пожелание небольшое, когда будут приходить посетители, вы, пожалуйста, объясняйте и по возможности даже показывайте. Вот, например, изнаночная сторона, она зеркальная. Мастерица, когда заканчивает свою работу, она сама потом не понимает, где изнанка была, где лицо. Вот. Традиционные изделия, как эрджияры разного плана, как скатерть на кофейный столик, как на большие какие-то столики, на, скажем так, декоративные изделия для украшения дома. Кисеты есть традиционного, скажем, формата и есть современные. Для чего? Их сегодня в современной жизни точно так же можно использовать в интерьере. Не просто, скажем, для красоты, но и пользоваться. Например, эти футляры можно использовать как футляры для расчесок, для каких-то женских инструментов, какие-то еще щипчики, я не знаю, что-то. Вот. Ну, естественно, наши головные уборы, мужские и женские. К сожалению, тут всего две представлены фесочки, вот, в виде традиционной и современной. И я бы хотела, чтобы и наши посетители, и вы сегодня обратили на головные уборы мужские такие. Благодаря нашей школе, благодаря нашим выпускникам и благодаря Сергею Ибубекирову, известному нашему историку, мы возродили такой старинный головной убор, благодаря тому, что у них в музее сохранился единственный экземпляр. И мы буквально вот успели сделать с него копию. Эта шапочка, копия с шапочки самого Бодонецкого. Фотографии. Да, да. И только мы успели сделать копию, эта шапочка вот каким-то чудесным образом исчезла из музея. И мы очень благодарны вообще этому факту, этой ситуации, что вот вовремя
все это как-то получилось, что мы успели хотя бы копию сделать. И благодаря тому, что вот наша школа сейчас вот активно, как скажем, производит эти такие, вот у нас есть возможность сегодня знать, понимать, что действительно вот это и есть наши настоящие традиционные головные мужские уборы. Вот. Также здесь представлены современные изделия, вот, например, как можно использовать вышивку в современной жизни. Вот один из примеров, это вот такая грелочка на чайник, чтобы чайник не остывал. Красиво, практично, ну и этнично, да, этнично. И вот наша цель, одна из целей и задач нашей школы, когда приходят к нам учащиеся, мы всегда говорим, дайте слово, что вы минимум 5-6 человек в своем кругу научите этому ремеслу. То есть женщина, которая обучилась на наших курсах, вполне может вместе с внуками, с детишками создать вот такое произведение для дома. Приятно, и ребенок себя чувствует мастером уже, знаете, и когда получает такие похвалы, он растет в душе, и крылья растут, и понятно уже ребенок, с какими понятиями он дальше будет жить, понятиями о прекрасном. Вот. Ну вот хочу сказать, что небольшая выставка, но я думаю, она удалась все-таки. Вот. И замечательное вот тоже декоративное панно представленное, исполненное в разных техниках, современными материалами, но все равно, я думаю, они передают вот такую этничность и могут использоваться в любом интерьере. Да, действительно, Халиде Оджа может рассказывать очень много о своих учениках. У них особая любовь трепетная друг к другу. У нас добрый и злой полицейский. Видимо, я злой. Ни в коем случае. Но я хочу поблагодарить действительно за рассказ и немножечко рассказать о фонде Зидинова. Весь прошлый год мы работали по проекту, который называется «От Таврики к Крыму через века». Мы поднимали культуру тавров. Мы получили финансирование от фонда президентских грантов, и в этом году опять этот проект поддержим. Мы считаем, что нам нужно выстроить вертикаль от нас в историю, в глубину нашей земли, в глубину нашей культуры, потому что мы должны точно знать, как все это развивалось и наследниками каких культур мы являемся. И этому был посвящен наш проект. Отчасти мы хотели развенчать стереотип, что тавры — это дикие варвары, которые убивали эллинов и приносили их в жертву своей свирепой деве-богине и больше другим ничем не занимались. И вот такая большая сложная работа по изучению материалов археологических, работа в библиотеках, прежде всего в научных библиотеках. Мы подписали соглашение о сотрудничестве с Институтом археологии Российской академии наук. С нами мы сотрудничали с музеем Центральным Тавриды. В общем, поддержки было достаточно много на высоком уровне, и консультационная поддержка была. И вот эту сложную работу проделал сотрудник нашего фонда, специалист, аналитик, который сумел изучить все эти материалы, сложные археологические статьи, и в популярной форме собрать сборник, который мы сегодня вам будем презентовать. И я хочу пригласить сюда Андрея Валерьевича Панова, чтобы видели героя в лицо. Вот он, наш замечательный автор. Я передаю вам слово, чтобы вы рассказали, что вы хотите рассказать о вашем сборнике, о вашем каталоге. Ну, если говорить о таврах, то что мы сделали такого ноу-хау? Мы сделали научно-популярную книгу про древний коренной народ Крыма впервые. То есть, если существуют различные книги по Крыму, связанные с обзором, допустим, античности или там каменного века, то мы конкретизировали именно на таврах и рассказали о них по максимуму все, что известно на сегодняшний день из письменных источников и из археологических данных. Почему это важно? Потому что уже Венера Ханум сказала, что мы пытались в этой книге провести мостик от древности к современному коренному народу, крымским татарам,
и как бы, ну, не то что провести, а начать его проводить. Вот. Что позволяет это делать? Позволяет это делать то, что тавская культура уникальна тем, она базируется, ну, на сегодняшний день, из того, что известно, на тавские захоронения в каменных ящиках, которые являются уникальными, характерны только для Крыма и только для Тавра. Допустим, на Кавказе там они другие, индейки. И второе – это узнаваемая, характерная керамика тавская, которая прямо археологами была признана как особой культуры. Они ее назвали Кесел-Кабинская. Ну, потом, как бы, общее мнение такое пришло к тому, что это тавры есть. Вот. И она характерна именно своей узнаваемостью в плане производства и в плане орнаментики. То есть это все говорит о том, что народ, это как бы противоречит тому общему мнению, устоявшемуся, что тавры в первом веке до нашей эры, там, в первом веке нашей эры, на этом промежутке, были ассимилированы скифами или дальнейшими народами. На самом и аргументация такая, что народ замкнутый, неторговый, что он необразованный, ну и в результате этого ассимиляция. Так вот, сами археологические факты доказывают противоположное. То, что уникальная культура говорит о том, что народ был достаточно уникальным. И уникальности проявляются во многих местах. Ну, например, вот один из факторов, что тавры выращивали виноград, который является по анализу является таким же культивированным виноградом, похожим на те сорта, которые сегодня выращиваются в Крыму. Или, допустим, в Ингерманской долине известно металлоделительное производство, да, которое, в общем-то, по тем временам было самым крупнейшим в Северном Причерноморье. То есть аналогичный комплекс был только на Кавказе. Вот. И благодаря вот этим уникальным, характерным тавским особенностям, да, археологическим, орнаментикой и прочее, вот именно по этим факторам мы пытались проследить, как далеко они уходят. И вот мы находили, ну не сами, а да, в письменных литературных источниках и в археологических исследованиях, что на самом деле следы тавров прослеживаются везде. Если мы возьмем Мангуб, то первый слой, то есть там построили этот, ну, в каком он состоянии был построен, неизвестно, тавр. Херсонес, первый слой тавр. Если мы возьмем Спикермен, то это 13-14 век, и в обнаруженных там орнаментах посуды прослеживается тавский гребенчатый орнамент. То есть это говорит о том, что тавская культура продолжала жить. В сегодняшний день мы можем сказать вот так вот до 13 века. Вот, если мы будем, мы и кто-то еще будет проводить анализ глубже, вполне возможно, что этот мостик на сегодняшний день мы и выведем. Спасибо огромное. Спасибо. Да, и результатом этого труда вот стал, как я уже сказала, каталог. Я возьму его в руки. Мы с удовольствием подарки для нашей замечательной библиотеки. И нашей задачей было не просто создать очередную какую-то публикацию. Да? Во-первых, это 3-й том нашей серии «Исторический атлас культуры Крыма». И первые 2 тома оказались достаточно востребованными, и их сегодня уже у нас нет, они есть только у людей, кто их приобрел. Наша задача всегда стоит, чтобы это была привлекательная, именно с точки зрения книги, продукт. И, как обычно, у нас есть авторские иллюстрации, и, в общем-то, то, что мы уделяем этому большое внимание, это важно, потому что литература должна быть привлекательной, сама полиграфия должна быть тоже привлекательной. И мы надеемся очень, что она станет популярна у молодых людей, у юных и у школьников, у студентов, для того, чтобы простым языком они могли прочитать все-таки
хоть одну страничку из истории нашей Родины. Разделенная по главам, деятельность, хозяйственная деятельность, архитектура, верование и так далее, это тоже очень удобно вот, с точки зрения исследовательской. Почти 400 источников использованы для создания этого каталога и 300 с лишним точек, где каталог с объектами, археологическими объектами, с описанием, и там, где есть, как они называются, координаты, тоже в виде таблицы и в виде карты. То есть это тоже очень и очень удобно тем, кто любит путешествовать, и тем, кто любит посмотреть все своими ножками, весь Крым обойти. Ну и, конечно, мы не могли обойти стороной это методическое пособие по изготовлению керамики в таврской стилистике. Мы постарались здесь сформировать художественно-стилистические особенности керамики тавров, и учитывая то, что Крым всегда был богат глинами, они, конечно, у нас сегодня в таком кустарном, на кустарном уровне находятся, то есть их только мастера используют, эти глины, но тем не менее глины есть, их можно использовать, и можно продвигать дальше и развивать эту стилистику таврскую. И вот второй наш проект как раз будет нацелен. Мы будем стараться создавать продукт, арт-объекты, современную сувенирную продукцию в таврской стилистике. И я надеюсь, что за этим самым к вам как раз будут приходить читатели на своих страницах в соцсетях и в интернете. Мы и все время говорим об этом, поэтому я с удовольствием даю эти Спасибо. книги нашей замечательной библиотеки. И, как выяснилось, оказывается, у нас уже давно-давно есть вот такое методическое пособие по крымско-татарской вышивке, составленное вот с Халиде Ханум вместе. Оказалось, что в вашей библиотеке его нет. Вот мы тоже 2 экземпляра. Спасибо дарим. огромное. Спасибо большое. Показываю, потому что идет прямой эфир. Напоминаю всем, то есть приходите и интересуйтесь. Спасибо. Сава у нас. А мы продолжаем. Да, Да, прошу. Этого мероприятия. У нас еще такой вот интересный проект. Я скажу, впервые наша библиотека, как бы мы собираем, у нас есть в архивах какой-то материал, у нас библиотека, мы имеем очень много книжного материала, но сегодня мы будем презентовать проект культурно-исследовательского направления. Проект под названием «Песня как код народной идентичности». Сейчас немножечко о целях и задачах расскажет наша ведущая методист Гульнара Ханум, а мы продолжим. И скажу, забегая вперед, что сегодня у нас очень уважаемые гости, как я уже вначале сказала, люди, которые непосредственно связаны с песней, и не только с песней. Ну, почему именно песня была взята за основу этого культурно-исследовательского проекта? Ну, наверное, потому что песня – это самый короткий путь к душе человека. И из 9 чувств говорят, что именно музыка, именно песня народная, она воздействует на сердце и душу человека очень своеобразно. И поэтому, ну, кроме того, что песня является отражением национального характера, песня является еще и сохранением не просто культуры, но и языка народа. Акцент в придумывании этого проекта был сделан именно на это. Но еще, что такое песня? Да? Когда человек поет песню? Когда счастлив, ему хорошо, когда он грустит, ему плохо. Поет песню в молодости, в старости, в зрелом возрасте. Просто песня – это то, что нас сопровождает всю жизнь. Особенно народная песня, от этого нам никуда не деться. И мы ставили цель, на самом деле, цели ставили для молодых людей. Вот вы делаете выставку, вы говорите, да, акцент сделан на молодежь. Пусть вот мамочка или там женщина, бабушка придет дома и покажет, как это делать детям и внукам. Мы тоже хотим показать нашим детям и внукам, к большому сожалению, да, народная песня – это уходящая натура. Вот сейчас старшее поколение уходит, и молодые, они не знают истоков, не знают, что
что поется, о чем поется, и элементарная история песни. Поэтому вот то, что делает Гирей Баиров, это большая работа. И низкий поклон ему за это, и нашему юному другу, которого тоже представят сейчас, тоже это очень здорово. И цели ставились для молодых, конечно же. Ну, во-первых, это показать самобытность крымско-татарской песни, показать, кроме прочего, традиции, которые имеют отражение в крымско-татарских, народные традиции, которые нашли отражение в крымско-татарских песнях. Ну и язык, красоту языка. И еще мы очень хотим, чтобы вот эта ниточка от старшего к младшему, она не прервалась. А тем более музыкальная или вот такая творческая ниточка, это, я думаю, то, что это как канаты связывает. Хоть я говорю ниточка, на самом деле это как канаты связывает поколение, старшее поколение и младшее поколение. Ну вот это вот кратенько о том, что мы хотели этим проектом сделать. Мы продолжаем, и сегодня у нас в гостях заслуженный деятель искусств Украины и Республики Татарстан, художественный руководитель всеми любимого крымско-татарского фольклорного ансамбля «Крым» Сервербей Какура. Я специально говорю, потому что мы-то знаем любимый и всеми любимый ансамбль и руководитель в лице всех тех людей, которые представляют этот ансамбль, представляют нашу культуру на разных площадках. Но сегодня Сервербей, и я думаю, в течение всего года будет участвовать в нашем проекте со своими музыкантами, со своими корифеями. Они у него есть, я знаю, которые знатоки, настолько знатоки вот именно старые песни. Тех людей, которые знают и донесут подрастающему поколению, людям, которым, вот сегодня я уже о Гирее сказала, он тоже согласился, и тоже большой друг нашей библиотеки, который постоянно участвует на мероприятиях, нам что-то новенькое. Сегодня он тоже не пришел не с пустыми руками. И сегодня я хочу пригласить еще сюда Сервербей Кечинас, Рифата. Рифат молодой, наш, ну как я скажу, любитель исследовательского тоже, именно песни. Сервербей, обратите внимание, настолько у него сегодня есть в его архивах, я вот, кропотливо изучает именно песню. Сам он по профессии стоматолог, учится на стоматолога на 5 курсе. Ну, наверное, Гирей какие-то, я думаю, так, Кечинас. Вот. Но самое важное то, что сегодня он здесь и будет представлять именно вот то, на что нацелен сегодня наш проект. И я думаю, вместе у вас получится просто феноменально. Продолжаем. Так, снова. Да, перед началом, наверное, мы сразу... Разрешите, да, я немножечко продолжу. Хочу поблагодарить Сервера Шаибовича. Нашего... ничего не сделал. Нет, подождите, вы сделали очень много, и, надеюсь, еще будете долго-долго очень делать. Ведь наша дружба, она очень давняя. Когда еще в то время, когда ансамбль «Крым» был здесь у нас, на Самокише, до сих пор мы очень уважаем друг друга, поддерживаем. И вот сегодня Сервербей не отказал, пришел поучаствовать в нашем замечательном мероприятии, и в знак благодарности и в память о сегодняшнем мероприятии вот такой вот благодарность. Ну и вот эта книга «Музыка крымско-татарских профессиональных композиторов», автора, все, надеюсь, знают, Юзеф Алиев. Я знаю, что у вас этой книги нет, и вам будет приятно иметь у себя в домашней библиотеке эту книгу. Ну и нашим 2 исследователям, нашим тоже большим-большим друзьям, тоже хотелось бы вручить вот такие вот такую вот благодарность. Это вместе с книгой, ну и Гирею, которого тоже мы очень-очень давно знаем как пытливого краеведа. Хотелось, да, 20 лет. Вот Гирею такая благодарность. Ну и такие вот 2 замечательные книги в память о сегодняшнем мероприятии. Да, единственное, что добавлю. Сегодня наш этот проект начался с приятных минуток. Пришел Серверага Бекиров, знаете, вы его все, известная наша личность, который собиратель тоже наших песен, и подарил в фонду библиотеки вот такой вот джедвель. Этот джедвель Ерджи Чалбаджлар
432 позиции. То есть, я думаю, это уникально. Он собрал и вот таким списочным, тут и детские песенки, и все. То есть, полностью вот такой вот уникальный. Это все, что есть у него в фонде. Он согласен все предоставлять. То есть, если что-то вот нужно будет, вот я всегда с вами, но он такой скромный, ну, товарищ говорит, я даю, это все ваше, а вы уже там реализовываете. Слово вам, Бюрнес. Гребей, наверное, мы так выстроим, да, немножечко расскажут об истории, да, а потом уже сервирование. Я хотел бы поблагодарить сотрудников библиотеки Гаспринского, что пригласили нас на эту встречу. В этом году 20 лет, как была создана организация Хардашлых, и первые наши заседания проходили в здании библиотеки. Значит, примерно где-то с 2008 года я начал интересоваться культурным наследием нашего народа и приступил к тому, что начал фиксировать знания нашего, так скажем, старшего поколения, родившегося в Крыму. И мне удалось за эти годы зафиксировать очень много воспоминаний. Среди них, конечно, были представители многих наших крымских сел. И, конечно, одно из самых интересных сел было, конечно, село Лозен, которое находится в Горном Крыму. Я бы его так сказал бы, что это село, где сохранились средневековые традиции. Только там мы можем сейчас еще до сих пор увидеть, что на Хадырлес-Байрам красят яйца, на Елбаш-Байрам еще колядуют по-арамейски, говоря Каланда, Курта, Каркалича. Очень интересная микротопонимика села Лозен. Там такие названия, которые нельзя перевести ни с ранейского, ни с греческого, ни с тюркских языков. Это говорит о том, что наш народ очень древний на этой земле. Мне пришлось 2 раза быть на встрече односельчан села Лозен в 2010 и 2015 году. И вот как раз в 2015 году я смог записать воспоминания старожилки Урие Мирьем Осман Реджеп Хазы 1937 года. Я записал у нее ее воспоминания, ее несколько песен. И среди них была вот эта песня Алексея Чохрага. Мне стало очень интересно узнать, почему же среди, так скажем, в таком горном селе сохранился такой микротопоним, как Алексей Чухрага, то есть источник Алексея. Было немножко неожиданно узнать, что старожилы до сих пор помнят песни предыдущих эпох, так скажем. Допустим, чтобы понять, что такое предыдущая эпоха, допустим, для нашего поколения предыдущая эпоха — это, допустим, песни, которые пели наши, допустим, так скажем, бабушки, дедушки, допустим, коммунистические песни на крымстатарском языке. То есть они ходили на 1 мая, на 7 ноября, значит, пели интернационал по-крымско-татарски, то есть во время Крымской ССР. Это было очень модно. Для нас это сейчас предыдущая эпоха, потому что сейчас молодежь не поет эти песни. А вот песня Алексея Чохрага, она нас как бы показывает нам эпоху, которая была еще, можно сказать, до османского, а может до и монгольского, так скажем, завоевания Крыма. И я хотел бы немножко как бы рассказать об истории Крыма, потому что часто так получается, что историки-шовинисты, они говорят, что крымские татары это, значит, появились в 13 веке с монгольскими, значит, захватчиками и в 15 веке вместе с турецкими захватчиками. Но как раз вот в том числе и эта песня показывает, что это было на самом деле не так. Можно говорить, да, что монголы завоевали кипчаков, уничтожили их верхушку, разрушили родоплеменную структуру кипчаков, набрали тех же кипчаков в свои монгольские, так скажем, родовые объединения. И мы сейчас видим, что в Степном Крыму есть на самом деле монгольские там названия, допустим, Найман, Кият, но жили там, конечно, кипчаки. А горный и южнобережный Крым монголы не тронули,
они просто платили дань, но верхушка их оставалась, так скажем, при власти. И только с приходом османских завоевателей в 1475 году значит, завоевали они горный южнобережный Крым, уничтожили верхушку, христианскую верхушку, так скажем, княжества Феодора и превратили эту область в обычную область Османской империи, назвав его Кефинским вилаетом. Но население в течение 300 лет, с 1475 по 1778 год, население продолжало жить на этой территории. Люди владели своими местными, так скажем, родными языками, в том числе и готский язык был. Путешественники, такие как, допустим, Рубрук, Бузбек, Галонов Антигус, они отмечают, что в то время еще было, так скажем, люди жили локальными объединениями. В том числе, вот, допустим, Улуазен, оно имело связь имело такой клан, как Улуазен, Хуруазен, Кучукозен, Тувах. Это был один клан, допустим. Клан был Тимирчи, Шума, Курбек, Алушта. И по Горному Крыму было очень много таких вот локальных объединений, где сохранялись местные языки, но в то же время они уже были христиане и знали язык еще Византии, румейский язык. Но с завоеванием Османской империи потихоньку уже переходили, знали уже и крымско-татарские, и османские языки, и потихоньку принимали ислам. И к 1778 году, когда, значит, российские войска вошли в Крым, все христианское население было выселено из Крыма, и их под конвоем, значит, войск направили в степи Приазовья, где они создали село Тимирчи. Там были выходцы из сел Улуазен, Кучукозен, Хуруазен и Тимирчи. В дальнейшем это село переименовали в Константинополь, и до сих пор, значит, потомки улуазенцев до сих пор живут в степях Приазовья. Значит, если снова вернуться к Крыму, значит, вот этот топоним Алексей Чохрага, он нам показывает именно эпоху, которая была до османского завоевания Крыма. Рядом с Алексеем Чохрага находится Андрей Чохрага, то есть источник Андрея. Рядом находятся развалины церкви христианской. Когда я вот стал изучать историю, я увидел, что князьями, оказывается, вот этого христианского княжества Феодора, одним из них был на самом деле Алексей. Может быть, что вот этот источник и как раз и был назван в честь вот этого князя. Такой же топоним мы находим и в селе Ускут. Там тоже есть микротопоним Алексу, но скорее всего он от имени Алексей. Значит, снова возвращаясь к этой песне, хотелось бы отметить, что она есть не только в воспоминаниях старожилов из села Улуазен, но также и то, что когда я опубликовал эту запись в Фейсбуке, на нее откликнулись другие старожилы, в частности, вот из села Айсирес, автор книги про Айсирес Нефизе Куртмеметова, это мама известного скрипача Рустема Куртмеметова, она написала айсиресский вариант этой песни, а известный исследователь Ильзи Алиев записал эту песню в селе Ускут. Также это два варианта этой песни есть в книге Яхуба Керима Улуазен. И сейчас бы я хотел вашему вниманию включить запись Урие Мирьем Осман Реджеп Хазы в ее вот исполнении, эту песню, которую я записал в 2015 году. Воспоминаний улуазенца Рисуля Пателя, который тоже рассказывает, как этот микротопоним связан с этой местностью, с селом Улуазен. Запись уже Урие Мирьем Осман.
Что-то, правда, не подскажет. Я вру смысл этой песни, в чем... Я заслышался, честно скажу, и машалла, мне осталось только спеть, как бы говорить. Но что я хочу сказать, что сила песни говорит обо всем, и вот можно много толстых книжек писать об истории, но история сама за себя говорит, потому что эти песни духовно передаются из поколения в поколение. Вот Аллах'a şükür biz bugün geldik, kene unutmadık, kene yaşayımız, kene içimizde kaynağı şey ve esası, конечно, сила песни. И вот когда она в реальном времени, тогда она по-другому не могла создаваться, она создалась именно вот в то время. И сегодня те песни, которые пишутся в ключе крымско-татарском, они, конечно, искусственно создаются на интуиции, на знаниях определенных. А вот эта естественность, она там сидит, и мы в любом случае цену этому очень хорошо знаем. И как бы, как говорится, что все мы живем со временем в ногу и стараемся и современные ритмы, стили как бы не упускать, потому что есть молодежь, она тоже растет. Но основная задача привить, как я говорю, сегодня вот даже ana dilinde laf etken insanlar biraz anlamazsın o Tatarca laf ettim ya da başka bir dilde laf ettim. Ну, demek акценты вот эти, колорита, когда передаются, они в песнях то же самое, искаженно передаются. И хотелось бы, конечно, досконально, глубоко копать и делать, и это передавать, но вот, к сожалению, сегодня то, что мы имеем вот на этом этапе. Конечно, я очень вам благодарен, и вот Гирею, молодому парню, потому что Рифат Беги, да, потому что говорить надо сегодня, надо возмущение вызывать, надо, чтобы люди были в дебатах. Я, правда, сам особо не пишу, потому что и со временем проблемы это. Но вот так вот воочию как бы пообщаться очень хочу, и думаю, что и вы к нам придете в ансамбль, как бы, чтобы было этому продолжение. А вот Алексей Чокрала, эта песня, ну, мы с 15 лет я играю свадьбы, и на свадьбах заказывали, вот вы сегодня там записываете в селе таком-то, в селе таком. Но при всем этом мелодия сама может искажаться, может взаимствоваться, может быть достаточно близка, похожа к той оригинальной мелодии. Но при всем этом вот такой случай, я считаю, что один из удачных случаев, когда Улузенилер, Кодешлер Кельде, Мана Видясейле, и мы сели, нету сегодня, вот они вот не смогли прийти, видимо. И они сказали, Саверага, вот такая у нас задача, вот в нашей деревне, вот такая песня, это наша песня, она вот оттуда вышла. И мы хотим, чтобы она вот достойна была, с клипом там, со всем этим. Я, конечно же, сразу откликнулся, мне самому стало интересно, потому что, заказывав эту песню, многие музыканты ее просто искажали. Но когда со сцены поют другой мотив, а слова, может, и те, это уже в заблуждение вводит людей, и они начинают теряться. Ты знаешь это откуда ты взял ее. То есть в заблуждение ввести это еще хуже, чем вообще ее начинать когда-то петь. И моя задача стояла именно, чтобы, ну, по крайней мере, приблизиться к этому колориту и оригиналу. И вот они привезли, по-моему, именно эту запись этой женщины, вот то, что выставляли, да, вы в этом? Ну, конечно, она, вот видно, что Алексей Чокралы, это не памятник там Алексею какой-то, а инсан Оздертлерн анда анлата, он подходит к этому источнику и о своих насущих проблемах рассказывает, насколько тяжело жить, насколько там если бы я был железом, я бы расплавился, а вот я камнем стал, я выжил. То есть вот такие вот сравнения, там очень глубокая песня с большим глубоким смыслом. Но опять-таки есть бедлер, у нас называются куплеты, да, которые иногда взаимствуются, вставляются. Но они как бы по течению, все, они не поются и на другую мелодию могут петься. Но тем не менее, когда мы выступаем, я все время определяю ценность в чем в этом всем. В том, что этому аналога нет нигде. Что эта музыка родилась в Крыму,
что больше мы ее нигде не знаем, не слышим. Да, есть последующие там композиции, это танцевальные, там другие, они могут где-то сходство иметь с Турцией, там, так, как и язык. А вот эти песни Узунавалар, они, конечно, очень достаточно оригинальные, и их мы не слышим нигде. То есть вот это наше богатство, будем говорить. Теперь, если говорить о Шере Акканда, мы сегодня очень радуемся, если знаем причастность песни, допустим, Чөл тарафтан çıktı, onun şeresi böyle. Andan alamız. Makamdan da farkı var. Sözlerinden de biraz şehir tarafından farkı var. Onun için biz ona da analiz yapamız ama kendi aytam, ana Tataristan'ın alsak, onların ansambl yanında фольклорная экспедиция çalışıyor. Вот такие ребята с ансамблем работают, и они материал носят. Потому что артисты, они не успевают, они своими задачами загружены. И поэтому я думаю, что мы придем все-таки к этому логическому какому-то такому моменту, когда вот ребята созреют и вот будут поставлять материал. Вот сегодня мы знаем, Алексей Чохрагов, Айдан Doğdu, Naz sözleri kim icra etti? Yani bu ben uzun айтmayın bu bizim bir tanrı Suriyelita. Demek вот это очень большая победа, очень большой показатель и то, что движет вперед, то, что задает тон, и остальные молодые люди тоже будут подтягиваться как бы. И самое главное, этой песне давать новую жизнь. То есть вот это у нас очень много задач. Хочу сказать еще раз поблагодарить всех и уже перейти, наверное, к песне. Рифат что-то скажешь, не знаю. Да. Там, кстати, клипы есть ваши. Вот мы сейчас которую мы сегодня презентуем. И вот все ваши слова, сегодня были сказаны, он именно направлен на это. То есть молодые люди, молодые наши краеведы, историки, исследователи, вот этот сервер, я даже заслушался. То есть действительно интересно, когда присылал Бей вот эти все записи, да, я с удовольствием сама, ну насколько вот мы работаем в этом. Поэтому Кошелануса Лафларенсга, и я думаю, вот этот наш проект будет именно работать вот над теми задачами, целями, которые мы сегодня начали реализовать. Хочу поблагодарить Койдашler'ini. Я очень много бываю в Койдашler'in toplantısı merasiminde. И это очень хорошая традиция стала. В каждой деревне уже молодежь приезжает, старики отходят и как бы рассказывают о своем прошлом, кто, где, что, родственники. И вот они эту инициативу проявили, это всем в пример как бы. Койде ос var, уларын бөлмек керек. И вот с их инициативы вот это вот родилось. Ну, просто замечательно. Мне кажется, это хороший пример. Поэтому хочу поблагодарить там. Вот съемку сделал Назим Ага, есть такой. Это человек-патриот, я считаю. Он просто взял свое время, свои возможности, то есть без всякой оплаты он пошел и начал снимать. Уроженец тоже этой деревни? Да, уроженец. Там Рамазан есть, это мы ездили, он там нашел лошади, где-то нашел, пригнал, это все сделал для этих декораций как бы. Ну давайте посмотрим. Ну, хотелось сказать вот в продолжении темы про молодежь. Действительно это так, потому что мое увлечение началось с того, что мне в детстве пели. Я все детство пропел с бабушкой, с прабабушкой. Это было Бербер Дюкяна, это был Яйлябоев. 3 года я уже исполнял это, но регулярно. И люди думают, что это не важно, вот что ребенок слушает в таком возрасте. Это колоссально важно. Это закладывает в человеке любовь к своему. Он вот через эти слова, которые есть в песне, пусть даже они сложные для него изначально, он потом проникнется, он будет слушать. И когда я уже вошел в осознанный возраст, я стал эти песни записывать, потому что, как вот Сервер Ага сказал, у нас, к сожалению, фольклористика, она не сумела из-за трагедии, которую мы пережили в 1944 году, она не сумела научную свою методологию развить. Вот кто энтузиасты были у нас, кто ездил, записывал, они физически не могли записать все. И поэтому, как говорят вот казанские исследователи, один из признаков фольклора – это его вариативность. Вот именно эта вариативность, она по большей степени она утрачена. Потому что в каждом селе, ну практически,
разве что в соседних селах были мелодии похожи. Иногда встречаешься с тем, что текст идентичный, а мелодия вообще другая. Она даже не напоминает ту, которая есть в другом. Например, у Асана Рифатова даже в книге «Ичвер Бюльбюль» песня. Южнобережный вариант, снизу бахчисарайский вариант. И они не похожи, они разные. И понятное дело, что когда у нас оформилась сцена, именно сцена в основном это все и сохранила. Но у сцены есть такое свойство к унификации. Все равно сцена, она не может никак. Ей нужны какие-то стандарты. И в каком-то варианте общепринятом эти песни исполнялись. И поэтому то, что делает Гирей Бей, и записи, которые он успел сделать, они бесценны. Там зачастую, например, он записал мане для хорана в Туваке. Мы знаем песню «Хайядан Индим», которая является мане, на один мотив. В Туваке это совершенно другой мотив. И исходя из всего этого, сейчас то, что мы, к сожалению, мы многое утратили, но сейчас то, что мы можем собрать, я всегда призываю людей дома, самим, если есть еще живы старики, записать. Сейчас, к счастью, есть у всех эта возможность, есть диктофоны в телефонах, есть видео, записать их, пока они еще есть, потому что поколение, которое было до них, мы, к сожалению, утратили. И что нам помогает теперь воссоздать то, что мы утратили, это тоже очень важно, хотелось бы об этом сказать. Нам нужно расширить географию, потому что сколько я встречаюсь с крымскими записями в архивах других городов, в центральных архивах страны, в других странах даже. Например, взять в Австрии, в институте Венском был выпущен диск, на нем записаны крымско-татарские военнопленные на фоновалике, это звукозаписывающий аппарат, до того, как появились грампластинки, военнопленные, 1915 год. Этих людей мы можем слышать вживую. И со своим диалектом, там даже инструментальная музыка записана. Около 15 записей они выставили. То есть, это я уже не говорю о том, что даже в Берлине были записаны крымские татары в 40-х годах. Это буквально недавно я узнал. Почему нам ценно это? Нам нужно сейчас каталогизировать это, нам нужно это изучать. Например, наша огромная база это граммофонные записи, это граммофонные пластинки, история которых начинается, самое раннее, которое я сейчас знаю, это 1909 год. Это другая эпоха, это другой репертуар, это даже язык другой. И когда смотришь этот каталог, к сожалению, всех записей я сейчас не знаю, есть ли они вообще уцелели ли они, но из 180 мелодий, которые там представлены, где-то 130, мы их сейчас не знаем, они ушли. И когда будет это найдено, когда это тоже огромная работа должна быть проделана, нам она просто необходима по оцифровыванию того фонда, который есть. У нас дома многие эти грампластинки, они их просто выбросили, за неимением, потому что все-таки устарело это устройство, за неимением проигрывателя они их выбрасывают. Но это очень большая потеря, потому что это получается, мы уже живя на родине продолжаем терять свое. А потом, даже если мы их найдем, фонды центральные в Москве, например, они за грампластинки, особенно за крымско-татарские, они очень большую цену ставят за то, чтобы их оцифровать. Поэтому пока ничего мы еще не потеряли, мы еще можем успеть, мы можем многое наверстать, создать базу, и еще очень много элементов фольклора, народного искусства, ведь Крым, это Евразия в миниатюре, как у Луначарский, это его известные слова. Высокоодаренный тюркский народ на перекрестке Европы и Азии не мог не создать своей богатой музыкальной культуры. То, что есть в одном регионе, может полностью отсутствовать в другом. И если мы
займемся все вместе этой работой, я думаю, что у нас будут Согласна. выдающиеся Я думаю, у нас сегодня сабу. Я думаю, сегодня нас смотрят очень многие, и не надеюсь от того, что мы сегодня услышали. Поддержите сегодняшний наш проект, он будет работать, и он у нас на год рассчитан. Я думаю, с вашей поддержкой, уважаемые наши вот и старейшины, и молодые люди такие, как вот и историки, исследователи, я думаю, что мы соберем, мы не потеряем. Çok sağ olunuz, geldiğiniz için. Saygılı okuyucularımız, dostlarımız, İsmail Gasprinski adına Cumhuriyet Kırım Tatar Kütüphanesi'nin daimi okuyucuları ve dostlar, bizim kitaphanemizde Rusya'da halklarının medeni esnası yılının açılış tedbiri devam etmekte. Дорогие наши пользователи, читатели и друзья Республиканской Крымско-Татарской библиотеки имени Исмаила Гаспринского, мы продолжаем торжественное открытие нашего мероприятия, посвященного Году культурного наследия народов России. Наше мероприятие называется «Сөйлесен эль бегенсен. Золотая свирель в устах народа». И мероприятие целиком посвящено истории, культуре, этнографии, быту крымских татар, караимов, крымчаков и других народов, которые живут на нашем замечательном полуострове. И в продолжении нашего мероприятия у нас новые участники. Это педагоги и воспитанники ИЗО-студий, которые работают очень успешно в Крыму. Наша библиотека много лет уже сотрудничает с Дворцом детского и юношеского творчества, где работает такая студия «Этюд», и возглавляет ее Анастасия Михайловна Зинченко, а также ученица Анастасии Михайловны Татьяна Владимировна Ирлица. Она уже сама руководит ИЗО-студией «Акварелька», и сегодня они пришли на наше мероприятие. Мы приглашаем вас сюда, Татьяна Владимировна и ученики. И хотим предоставить слово директору нашей библиотеки Гульнаре Хану Ягьяевой, и чтобы она чествовала наших участников. Мне очень приятно уже вот в который раз видеть в стенах нашей библиотеки учениц нашей уважаемой Екатерины Анастасии Михайловны. К сожалению, ее сегодня нет, но я вас очень попрошу ей передать нашу благодарность. Мы очень уважаем, очень ценим и любим, всегда готовы предоставить наши площадки для показа вот этих вот творческих идей, всегда рады видеть у нас в библиотеке. И я вас попрошу передать вот эту вот благодарность для Анастасии Михайловны. Ну и вот еще одна благодарность, это вот вам. Спасибо вам огромное. Вы такая вот молодая, интересная девушка, и у вас уже есть ваши ученицы, которые делают, возможно, уже не первые, а какие-то вот следующие шаги к творчеству, но приятно осознавать, что это вот наши будущие мастера высокого класса, и всегда будут помнить о том, что вот их работы, и, наверное, может быть, какие-то первые шаги начинались у нас в библиотеке. Мы всегда тоже будем вас ждать у нас в нашей библиотеке и хотели бы видеть ваши работы, уже такие вот полноценные работы, которые будут представлены у нас в библиотеке. И вот эта вот благодарность вам, Татьяна Владимировна, за ваш труд, за то, что вы воспитываете вот таких вот прекрасных учениц. Спасибо большое. Пожалуйста. Для нас честь, на самом деле, участвовать в ваших мероприятиях, потому что то, что вы всегда делаете, это всегда с душой, честно, от сердца. И очень важно для сохранения такой идентичности Крыма, потому что действительно мы очень многонациональный регион. И мне кажется, это прям очень важно, то, что вы делаете. Поэтому спасибо большое за приглашение. Большое спасибо. И вам спасибо. Наталья Владимировна, если можно, немного расскажите о мастер-классе, который вы провели в видеоформате, и наши пользователи увидят его на сайте библиотеки Гаспринского. Он называется «От юга до севера», да. И представьте девочек, которые участвовали в мастер-классе. Участницы мастер-класса Вероника Вдовенко, учащаяся из студии «Акварелька», это моя ученица, и Халиде Халилова, это учащаяся из студии «Этюд». Девочки делали работы, посвященные южному народу, крымско-татарскому, это тема Халиде, и северные народы, это тема Вероники.
решили взять так многогранно, чтобы широко было, прям от юга до севера, показать многообразную культуру. У Вероники это работа, посвященная шаманам, северные шаманские обряды. У Халиде это восточная крымско-татарская музыка. Вот, решили так сыграть на контрасте теплота Крыма и холод севера, чтобы прям так широко, масштабно. Техника акварель и там, и там. У Халиде многофигурная композиция, у Вероники однофигурная, такая широкая, масштабная получилась. Надеюсь, вам будет интересно. Владимировна, Вероника, Халиде, спасибо большое, что принимаете всегда участие в мероприятиях библиотеки Гаспринского, и будем ждать вас с новыми работами, с интересными идеями. Всегда рады встрече с вами. Спасибо. Дорогие пользователи, наше мероприятие продолжается, и с большим удовольствием хотим представить мастеров хорошо известного не только в Крыму, но и за пределами нашего полуострова, творческого объединения «Орнек». Сегодня его представляет председатель организации «Орнек» Светлана Алексеевна Сергеева, а также мастерицы Галина Григорьевна и Зейнеп Ханум. Да. Вам слово. Светлана Алексеевна. Продолжая сегодняшнее вручение благодарственных писем, действительно нам очень приятно. Мы начали наше такое очень активное сотрудничество. В прошлом году у нас было очень много интересных выставок. К нам приходило очень много людей, пользователей всегда с удовольствием обращали внимание, интересовались, им нравились ваши работы. Ну и в этом году в продолжении, конечно же, такой интересный год, и мы будем целый год именно популяризировать наследие народов России, наследие народов Крыма, то есть тех народов, которые проживают в Крыму в первую очередь. Поэтому нам очень приятно. Выставка, ну просто глаз радует, замечательная, красивая, очень интересная выставка. Огромное вам спасибо, творческих таких вот достижений. И впредь я надеюсь, что вот ваши выставки, наверное, будут еще интереснее и интереснее. И мы с удовольствием будем популяризировать и с удовольствием будем презентовать ваши такие вот замечательные, красивые работы. И разрешите вручить вам благодарность, Светлана Алексеевна. Это вот благодарность вам за ваш труд. Спасибо большое. Мы надеемся, что мы с вами будем очень долго сотрудничать, потому что в этом году уже намечено несколько именно выставок, может быть, даже ближе к вашей тематике. Это будут и художники, которые показывают именно восточный Крым, да, будем так говорить. Это и керамика крымско-татарская. То есть мы постараемся тоже больше тематически, да, в этом году, как бы, может быть, здесь мы представили как бы хоровод культур, а уже дальше в течение года мы планируем именно такие выставки показать. Спасибо. Замечательно. Я думаю, что не только вот нашему коллективу, а также всем тех, кто будет приходить к нам в библиотеку. Тем более нас очень много смотрят наш сайт, интересуются. Ну, будет интересно тоже. Будет очень интересно. Спасибо вам. Мало того, что можно сразу почитать у вас в библиотеке про ту или иную либо орнамент, либо технику, поэтому, мне кажется, будет очень интересно. Ну вот мы и связываем вот такие вот красивые выставки, и обязательно с литературой, которая есть на сегодняшний день. Которую нужно глубже изучить ту или иную технику. Да, я тоже считаю, что это очень хорошо и очень полезно. Спасибо вам огромное. И Галина Григорьевна, подойдите к нам, пожалуйста. Вот у нас еще одна мастерица, которая сегодня нам покажет мастер-класс и расскажет, наверное, вот именно этой технике. Поэтому я вам хочу с благодарностью вручить благодарность вам на вот такую долгую память. Спасибо вам огромное за ваш труд и за ваше желание вот быть сегодня в гостях у нас в нашей библиотеке и показать вот то, что вы делаете прекрасно. Вот то, что я делаю, чуть-чуть так немножко перед тем, как я сяду вести. То есть это, в принципе, считается чисто русским, хотя это европейское, это в Россию пришло из Европы, но оно стало действительно чисто русским кружевом. Техника, как кружево, кружевоплетение на коклюшках. Но я говорю, что я стараюсь плести крымское кружево. Ну да. Оно цветное, Крым у нас яркий, солнечный, и поэтому я очень люблю добавлять в белое или белое-черное
российские кружева, яркие цветные нити Крыма. Интересно. Все, теперь я могу Да, показать. замечательно. Спасибо. Мне что-то говорить. Нет, просто молча. Так, сейчас я чуть-чуть, я думаю, что это потом вырежется. А вы можете рассказывать об этом? Да, сейчас я просто у меня процессе сейчас, работы? да, сейчас у меня я просто чуть-чуть привожу в порядок все. Вот теперь я готова плести. То есть это будет символ года. У нас год, год тигра. Столы. Вот, я делаю вот такого тигренка, чуть-чуть задержалась. То есть вообще-то это елочный сувенир, тигренок в елочном шале, его мордочка. Как я уже сказала, я люблю делать цветное кружево, поэтому у меня тигренок яркий. А к цветным нитям я очень люблю добавлять серый натуральный лен. Он очень красиво в кружеве. Вообще лен считается одной из лучших нитей для кружевоплетения. То есть я плету тигренка. Тигренок у меня рыже-черный с добавлением серого льна. Лен считается одним из лучших ниток для кружевоплетения. Он хорошо держит форму. Клюшки должны всегда быть направлены вниз, чтобы они под своей тяжестью, в общем-то, немножко формировали натяжку. Этот звон, так называемый перезвон коклюша, очень зависит от дерева. То есть у меня не звонкие коклюши. Я даже не знаю, с какого дерева, но некоторые делают специально. В рамочке будет еще золотистый нити, поэтому будет вот совсем имитация елочной игрушки. Елочная игрушка с портретом тигренка в серединке.
я вот как раз сплела ухо, и сейчас уже начинаю опять делать рыжими. То есть, вот, то есть это достаточно, это одно из самых продающих видов рукоделия. Ну, очень красивое, очень женственное, очень медитативное. То есть это то рукоделие, которое позволяет, как сказать, найти путь к себе. Вот. Ну, все, наверное. Спасибо вам большое. Все равно это мастер, показ. То есть они без меня. После моего мастер-класса плести не будут. Но со мной они плетут.